Давай начнем. Да. А так, я я уже э, не ну что я не могу, ну, кто... Анжелика Миколаевна. Прошу помощи от всех людей, и прошу от паспортного стола и от Верховной Рады, чтобы обратили внимание на мою семью, что помогли мне жить, как живут все люди, чтобы срубили моим детям документы. Я не прошу ни квартиры, ни машины, ни грошей. Просто чтобы мои дети не были ни бомжами, чтобы мали свое гражданство, чтобы жили на своей земле. А, поясни, пожалуйста, в чем проблема с документами? Так как я, гражданин Молдовы, нахожусь оттуда уже более шести роки. Раньше я пересекала границу до операции. Я сильно перенесла большую операцию. У меня перелом бедра, а -а -а -а. удалена селезенка, почка, четвертая часть желудка. Я попала в аварию, была вагитна с ребенком. Младшего ребенка у меня забрали в дом малютки за документы, так как я не маю гражданство Молдовы. Украина. Мама сама у меня гражданин Украины, Тернопольской области, село Бучить, Трабовецкий район. Меня мама родила также в Молдове, я выросла тоже тут, она пересекала всегда границу на Молдавию, чтобы не делали иммиграционную визу. После всего этого по поводу аварии я не ездила уже 6 сроков на таможню. Обращалась и в паспортный стол, и в Верховную Раду. Да, помощи нет ни от кого, никто не обращает внимания. Живу с детьми так уж, что дадут мне люди. Что за на базаре? Этим питаются мои дети, этим живу. Да, я знаю. Легче всего наше правительство. Сейчас стоит приехать забрать моих детей. Они быстро зробят и документы, зробят все. Но когда идешь к ним о помощи и просишь у них, чтобы они сделали документы, они на это не смотрят. У меня уже нету сил. И я не верю в эту в милицию, в это государство, потому что они ни на кого не обращают внимания. Все, я не знаю уже больше, что просить. Прошу только одно. Люди добрые, пожалуйста. Помогите мне срубить документы. Меня отправляют в Молдавию. Меня там депортируют. Мне некуда лишить детей. И в интернаты их тоже не отдам. Я их не для этого рожаю. Чего это с Молдовы? С Молдовы вас тоже депортируют? Нет, с Молдовы нет. Меня хотят депортировать отсюда, с Украины. Потому что вы гражданка Потому что я гражданин Молдовы. И тут проживаете уже... И тут проживаю 6 лет. То есть вы фактически по украинским законам нелегально проживаете? Да, да, получается так. Ну, трое детей у меня родились а тут, на Украине. Двое родились в Хмельнинске. И один ребенок родился в каменецке подольске Старшая девочка, уже, которая родилась тут в каменецке подольске и вот будет 30 августа и будет ровно 6 сроки. Ребенку надо идти в школу, она не имеет никаких документов, кроме справки с родом. А, пожалуйста, вы попали в аварию и были в лекарне. В лекарне в вы говорите про 6 сроки, так? Да. Вы был, а, какие термины были в лекарне? Я была в, я в лекарне, пролежала 2 месяца. И потом... Это в каком году? Э, сейчас я вам скажу так. Это 2011 11 у меня родился малой э, в апреле, это в седьмого крещения 2011 год. Одиннадцатый? То да. если так, то пять роки получили? Ну вот пять роки, вот так как я в аварии. Да. Так, вы, после двух месяцев вы вышли из э, лекарни. Я на инвалидной коляске пересекала, мне сейчас схожу с палкой. Э, еще раз, вы попали в лекарню э, с паспортом Молдовы, вы два месяца. Начальник вы паспортного шли... стола Города Хмелинска, с Грушевского, 15. Он сам приезжал ко мне до дома с иммигрант-службами. Mm -hmm. Он знал, что я гражданин Молдовы. Так. И он мне помог срубить документы тому ребенку, которому я была вагидна. Mm -mm. Он ездил в ЗАГС. Делали мне документы что, моему детине, что он родился тут, на Украине. Он знал, что я не могла ехать на таможню. Он видел все мои документы, что я на самом деле была в аварии, что я не могла... Ні, стать нічого, я їхав на інвалідній коляскі. А як реагувало на це молдовське консульство? Молдовське консульство я не була в Молдавії послідати потака. Ні, ні, я... представництво Молдови в Україні. Ну, абсолютно Тобто, що вони не стали до відома, що громадянка Молдови перебуває в такому стані, що їй потрібно Молдові Не, на, ні, не в Молдові. Не треба в Молдові. А в Україні. Ну так, представників. Нічого абсолютно. Ну, Ви не звертались консульство? консульства. Как ну, консульство? Ну, представны. А в Киеве нет, в Киеве нет. Я знаю, что я, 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 не могла никуда выехать. Ну, а кто сказать про это, оповести ты За это все знал паспорт, лека... я не ходила. В лекарне, там, певные службы, мало Знала мигрант служба меня. Знала с меня Грушевского. Знали меня с детьми Магура знали меня на в ЗАГСе, знали меня все-все, и до сегодняшнего дня меня вся милиция знает, что мои дети родились тут, что мой ребенок один находится в домалютке малютки в Березке. меня все знают. Но я никуда тобто, не... То все особи сведомо допустили вот это вот порушение? У mm. меня буквально, я вам Административное порушение. Вы, допустим, вы, гражданка Молдовы, пребывали, ну, там по важной причине, вы были в лекарне, но когда вы выписали из лекарни, вы мало Я идти... не могла ходить, я перебывала. Понятно, но стороны. Я вам скажу. Я была в Молдове, пересекала границу, это было последний раз, сейчас вам скажу. Это вот 4 февраля, три года, как э, умер мой... Отец, мы его вывезли отсюда с Молдовы три года назад, это было 4 февраля. Я пересекла границу и обратно оттуда пришла тоже. Но когда я пошла в ЗАГС регистрировать документы, они специально протянули дни, у меня выходила иммиграционная виза в пятницу. И они мне сказали прийти, чтобы я пришла туда к ним с документами, чтобы оформить документы на ребенка, свидетельство которого забрать с малютки. Они сделали, что суббота, воскресенье были два дня выходных, и у меня вышла эта миграционная служба. Все. Пойти мне уже. Я боялась идти на таможню, что меня депортируют. И с тех пор я больше там не была. Я боялась ради своих детей, чтобы мне этих детей не на кого Я знала, что меня не депортируют. Все проблемы сейчас говорит и паспортный стол, все, что у меня только из-за этой депортации. И за, чтобы я заехала и я выехала. Ну и Богу кажется, если я поеду туда, меня там депортируют. Мне не на кого лишить моих детей, как они будут жить. Четыре месяца там. Четыре месяца детям находиться, понимаете? Но ну, вы обратились только в украинские органы, там, правопорядок. Мне сказал а не... паспорт, и что, чтобы я никуда не обращался, мне никто не поможет. Почему вы верите, кто там сказал? Я не грамотный. Еще раз повторю. Еще раз повторю. В Украине есть представительство, Республики Молдова, в Киеве находится, оно называется консульство. Я не имею денег. Вы должны как-то связаться с ним. Вы можете через, через э, полицию найти номер телефона вашего Вывозьте, консульства, позвонить туда. Сказать так. Через полицию, через милицию. Видя, что заходит к ним цыганка, еще неграмотная, то никто не обращает уваги. Так, чекайте, вся проблема в том, что вы цыганка? Наверное, что да. И видят, что я неграмотная, и нету возможности нигде дать рубля. Так що навіть і консульство не допоможе, тому що ви це... А чим мені консульство може допомогти, он мені скаже, щоб я їхала в Молдову? Тобто ви не, не хочете звертатися в Консульство, консульство їхати не нужны гроші. Вони якщо ви не можете приїхати до них, вони зобов'язані до вас приїхати. А як мені за туди дозвонитися? Ну так знайти номер телефону. А де його найти? Якщо я не як я його можу найти? А в паспортний стол захожу, він дверь за мною закриває. Кого попросить, чтобы найти номер телефона консульства? Так, еще Давай раз, что еще за дитина? Дитинка младшая моя находится в доме Людки в Березке. Я хочу своего ребенка забрать, но девчата с Грушевского, там 88 по детям, где забирают детей, отдают детей. Якобы мне сказали, что Анжела, тебе сейчас тяжко, ты калека. Купишь хату, вылечишься, придешь, заберешь своего ребенка, никуда этот ребенок не денется. Забрали моего ребенка, посадили его в дом малютку, он находится в дом малютки в березке. В березку меня не допускает эта хозяйка, вот эта начальница туда. Не посмотреть моего ребенка, не передать моему ребенку, я даже не знаю, там он или не там. Ну, если честно, люди добрые, у меня подозрение на то. Мне кажется, что мне не дают документы за моего ребенка. Что на самом деле, Наташа и Богу кажут. Мне кажется, что они его куда-то сплывали, и за это они мне не дают документы. А, Бориска да. Угу. Вот я так думаю, потому что, когда я зашла, сказала, Иванович, Саша, такой-то, такой. Она сказала, Иванович нету, а есть Еванович якобы буквой одной не хватает. И она мне не показала моего ребенка, ничего не хотела передать, а только передала на Грушевского девчатам одну бутылочку и пустышечку. И до сегодняшнего дня своего ребенка не больше. Уже сегодняшним днем моему младшему сыну уже три годика.